Всем привет, меня зовут Богдан, и сегодня я научу вас, как делать камин. Это вам понадобится обычный листок чистой бумаги, ручка, линейка. Начнем. Сделайте квадратики по размеру вашей куклы. Вот они такие. Это у меня 13 на 13. Сделайте два квадратика и склейте их вместе. Пока у меня нет клея пистолета, я не буду их склеивать. Просто возьму в сторону. Потом делайте верхушку. Точно так же. Вот у меня она будет такая. Но предусмотрительно всегда сделают огонек. Он у нас тоже двойной. Потом делаем низ и верх. Точно так же, как и стены. Они у меня тоже есть. Сейчас я их покажу. Вот они, я же их приготовила. Это такой низ. Это у меня 12 на 11, кажется. Вот. И низ тоже откладываем. Делаем вторую же такую боковушку. И склеим это все. Кому недостаточно 2, посмотрите. И может вам надо 3 или 4. Но еще вам понадобятся карандаши, фломастеры или краски. Я буду использовать и карандаши, и фломастеры, и краски. Ну, еще вам понадобится обстановка дома для кукол. Куда же ставить его? Не к себе. Так, в общем, сейчас это я еще сделаю. Так, не здесь сделала, сейчас сделаем верхушку. И все. Верхушку делайте такой же, как и низ. У меня осталось вот еще чуть листа. Даже вам понадобится 2 листа. Ну и 2 листа и какой-то обрубок листа. Потому что нам еще понадобится палитра. У кого нет палитры, а в кого она не отмывается, как у меня от красок, вам понадобится листочек. В общем, начнем. Сделайте такой же, как низ, такой и этот. И распределите все это. Ну и вот я сделала и верхушку. Вот. И теперь можно все склеивать. Но у меня пока нет клея пистолета, так что я все приготовлю. Нам понадобится вот мои карандаши, которые участвовали в почти разрисовании всего, вот такие. И мои легендарные блестящие фломастеры, да, такие продаются, кто не знал. Вот сейчас я иду за пеналом, да, вот мой пенальчик. И сейчас я его распакую. И тут у нас тарапапам, и фломастеры, и ручки, и все. В общем, тут куча фломастеров, сами посмотрите. Даже есть серебряные. Вот эти блестящие карандаши, ручка и серебряный фломастер. Вот. Ну, так что мы можем... Я приступлю... Сначала я разрисую огонь первым делом, чтобы потом его не потерять. Ой, я же забыла рассортировать. Сейчас я рассортирую. И смотрите в следующем видео, когда я буду склеивать и разрисовывать. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Не забывайте писать комментарии, смотрите мои видео и стоп-моушены. Всем пока-пока.